две блондинки. Одна другой жалуется, говорит, ты представляешь, кругом обман. Я в шоке просто. Обман. Иду, смотрю, на двери написано «Мужчины». Ну, я туда заглянула, а там туалет. Лежат в постели любовники. Она такая мечтательно говорит, ты представляешь, милый, мы же когда-нибудь с тобой поженимся. Он ей отвечает, блин, кому мы нахрен с тобой нужны? Поймал Герасим золотую рыбку. Стало у него 3 коровы. Один пациент спрашивает у врача перед операцией на аппендицит, говорит, доктор, скажите, пожалуйста, после операции я смогу играть на скрипке? Врач такой, ой, сможете. Такой, серьезно? Я смогу играть на скрипке? Тот такой, да, сможете играть на скрипке, да. Пациент такой, нифига себе, вот это операция, раньше никогда не играл, а сейчас смогу. Сарочка, ученые выяснили, что мужчины в течение дня произносят около 4000 слов, а женщины около 8000. Это потому, что вам, поцам, нужно всегда по 2 раза повторять. Сонечка, вон идет женщина, которую любит Рабинович. Что? Где? Ну где? Ну вон в окошке, вон. В окошке. Где она? Где? Я не вижу ее. Покажи, где она? Да вон она идет, вон, в синем платье. Ты что, не видишь? Ты что, идиот? Это его жена? А я что сказал? Дорогой, ты еще долго? Померите штанишки. Красивые шортики тут есть. И футболочка, посмотри. Любимая, а может мы лучше что-нибудь тебе купим? На, возьми. Не, у меня еще очень много вещей. Не успеваю их носить. Господи, а где вы нашли такую жену? Да вы что, мужчина? У меня еще очень много недостатков. Я еще пью и курю. О боже, это с вами еще и выпить можно? Парень говорит девушке, милая, когда вы улыбаетесь, у меня есть жуткое желание пригласить вас к себе. Так говорит, ой, какой вы интригант? Он говорит, знаете, нет, я зубной врач. Разговаривают 2 подружки, одна другой жалуется, говорит, ты представляешь, я своему решил устроить сцену ревности, спецом, подбросить ему в трусики в его карман, а утречком закатить истерику. Та спрашивает, ну и чё, и как, шутка удалась? Так говорит, какая шутка, он во всем признался. Здравствуйте, чего изволите у нас отведать? Здравствуйте, ну дайте мне что-нибудь там попить. А, я поняла, чай или кофе? Чай. Черный, зеленый? Черный. Горячий или холодный? Горячий. Я поняла. В бокал или в стакан? В стакан. С сахаром или без? Сахаром. Понятно. Песок или рафинад? Ой, рафинад. Понятно. 1, 2, 3. Ой, 2. С лимонами или без? Без! Понятненько. Потом секс или не секс? Нет, я домой. Почему? Чувствую, до утра мы не приступим. А мне еще завтра на работу утром идти. Идет ограбление банка. Тут у грабителя нечаянно падает маска с лица. Он подбегает к кассиру и говорит, ты мое лицо видел? Тот говорит, видел. Тут выстрел убил его. Кто видел мое еще лицо? Тут голос из зала. Вы знаете, моя теща, но она сейчас дома. Если ваша жена психует, кричит, ругается, дайте ей просроченный йогурт. Пусть психует, кричит, ругается в другом месте. Парень один пришел в деревню в свою после службы, 2 года целых отслужил. Естественно, его обступили его односельчане, спрашивают у него, рассказывай, как там было, чего, как, рассказывай. Тот говорит, а что мне рассказывать, армия, полный дебилизм. Как дебилизм? Такое может быть? Не может быть. Тот говорит, может быть. Расскажи, почему? Тот говорит, ну что расскажу, я вам что покажу. Ну ладно, покажу. Через какое-то время, утречком, в 5 утра, звенит сильно колокол на всю деревню. Ну, люди начинают просыпаться, несчастные все вышли, там человек 200 их, вышли все такие сонные, ругаются все друг с другом. Выходит наш парень и говорит, значит так, я тут со своим батькой пойдем по дрова, а остальным всем разойтись. Сын приходит к отцу и говорит, отец, у меня проблема. Тут какая проблема? Моя девушка забеременела. Тут, ох ты, ну да, надо решать. Дает ему денег.
Ну, сын берет эти деньги, уходит там, решает проблему с девушкой. На радостях берет своих друзей, они едут на дачу. И там гуляют всю ночь. Бухают, гуляют, дебоширят. Короче, сжигают дачу. Нету дачи. Под утро сын приходит к отцу и говорит: отец, у меня проблема. Тут какая проблема? Ну, спалил дачу. Тут, блин. Берет деньги, отчитывает ему и приговаривает: да, сынок, блин, тебе еще осталось дерево выкопать. Девушка одна пригласила своего парня к себе домой. Ну, сели, значит, они за столик, сидят, выпивают, поцелуйчики, романтика, классно. Тут у него заболел живот, да так сильно, караул, не знает, куда уже деться. И так, и сяк, пучит у него там все. Тут она ему говорит: милый, я пойду в ванну, припудрю носик, посиди, подожди меня. Он: ну ладно, ладно. Она, значит, ушла, и он сидит, не знает, что уже делать. Уже сил нету терпеть. Тут смотрит в соседнюю комнату, там собака. Думаю: о, пойду-ка я в соседнюю комнату, навалю там. Ну, максимум спихну все на собаку. Так он и сделал. Вернулся на кухню, сидит, значит, пьет чай. Выходит эта девушка с ванной, подходит ему и говорит: милый, а что ты на кухне сидишь? Иди в комнату. Тот говорит: ты знаешь, не пойду, там у тебя собака такая, я ее боюсь. Так говорит: ты знаешь, собака вообще-то игрушечная, ну насрала как настоящая. Идет урок русского языка. Учительница рассказывает детям, что такое русский язык, все его превосходство. Говорит: знаете, ребята, русский язык очень интересный язык, очень. И в нем очень много есть слов, которые говорят сами за себя. Например, слово подушка. Казалось бы, простое слово подушка. А если в нем покопаться, то мы выясняем. Мы кладем голову под ушко. Интересно, правда же? Кто поднимает руку в очко, говорит: Мария Ивановна, очень интересно, я вас понял. Только у меня к вам есть еще один вопросик. А записку куда мы кладем? Отчитывается его подчиненного, говорит: каждое утро вы опаздываете, каждое божье утро. И в этот раз вы опоздали тоже. Ну, придумайте уже сегодня какую-то причину. В чем дело? Почему опоздали опять? Тот говорит: вы знаете, вы не поверите. Поломался будильник? Тут поломался будильник. Ну, прямо я не знаю, а. Ну, представьте уже честно. Ну, конечно же, вчера вечером набухались и разбили его. Тот говорит: нет, накурился и разобрал. Шеф подходит к своему подчиненному и говорит ему: Иванов, вы уволены. Тот говорит: уволены? Странно. Я думал, что рабов продают. Сергей Конферансье объявляет: а сейчас на сцену выйдет мальчик с феноменальной памятью. Выходит пацан, берет ведро воды и выпивает его. Все люди в шоке вообще. Мальчик уходит. Тут Конферансье объявляет заново: а теперь этот же мальчик выйдет на сцену и обоссыт третий ряд. Ну, тут люди с третьего ряда начинают убегать. Конферансье продолжает: и убегать бесполезно. У мальчика феноменальная память. В Одессе открылся новый ресторан под названием «Как у мамы». Их реклама: у нас все вкусно и недорого, но мы заставляем доедать. Сара очень долго кричала на своего мужа и хотела уже успокоиться, пока тот ей не крикнул: успокойся. Софочка, вы знаете, я любовница вашего мужа. Та отвечает: ой, вы не знаете, кому уже верить? А он сказал, что его любовница молодая и красивая. Одна еврейская семья собирает корзинку с пирожками для своей бабушки и посылает свою внучку, Красную Шапочку, и дают ей напутствие. Говорят: Красная Шапочка, послушай сюда. Так и когда ты придешь к твоей бабушке, она сразу же начнет тебе ныть, что у нее очень плохо в жизни. Маленькая пенсия, проходилась крыша, нету денег, пустой холодильник и так далее. Все прекрасно, мы это знаем, и ты тоже. Не бери себе ничего в голову и стой на своем. С капустой по 6, с мясом по 8. В школе для умственно отсталых детей учительница спрашивает Дашеньку: Дашенька, солнце мое, сколько будет 2 умножить на 2? Та говорит: 8. 8? Интересненько. Ну ладно, понятно. Она подходит к Петеньке: Петенька, 2 умножить на 2 сколько будет? Тот говорит: вторник. Вторник? Ну, допустим, вторник, ладно. Подходит к Вовочке, говорит: Вовочка, хоть ты мне ответишь, 2 умножить на 2 сколько будет? Тот говорит: 4. 4? Молодец, Вовочка, умничка. А как ты посчитал? Тот говорит: очень просто. Вторник плюс 8 будет 4. Один мужик заходит в бар, подходит к барной стойке, подходит к бармену и говорит: дайте мне, пожалуйста, стаканчик вискаря. Ну, ему дают вискарь, он начинает его попивать, говорит бармену: слушайте, хотите, я вам расскажу анекдот про блондинок? Тот говорит: о, вы знаете, очень такая ситуация щекотливая. Вы знаете, посмотрите, вот направо сидит блондиночка, она чемпионка мира по карате. А вон, посмотрите, сзади вас блондинка, она вообще чемпион мира по айкидо. А вон, посмотрите, блондинка, она в бейсбольной команде, у нее бита в руках. А
А вон, посмотрите, еще одна блондинка сидит за пятым столиком. Она чемпионка мира по кунг-фу вообще. Вы еще вот уверены, что вы хотите рассказать анекдот про блондинок? Тот говорит, вы знаете, уже не уверен, не-не-не-не. 5 раз повторять одно и то же, у меня нету сил. Медведь встречает мужика одного в лесу и спрашивает, мужик, ты кто? Тот говорит, я? Как кто? Я турист. Тот, не, ты не турист. Это я турист, а ты завтрак туриста. На экзамене преподаватель спрашивает студента, говорит, скажите, пожалуйста, вот ответьте мне на очень простой вопрос. Вот как вы думаете, что такое экзамен в принципе? Тот говорит, экзамен? Ну как, что это? Это разговор от двоих людей, очень умных двоих людей о предмете. Тот говорит, окей, ладно. А если один из них идиот, тогда что? Тот говорит, ну если один из них идиот, то второй не получит стипендию. Медведь один получил повестку в военкомат. Призыв. А не хочет вообще никакого желания нету. Грустный возвращается с военкомата, смотрит, заяц к нему идет. Мишка, что с тобой? Тот говорит, ты знаешь, в армию, а не хочу, а в армию надо идти. Не могу вообще, а надо. Тот говорит, Миша, ну ты такой большой, такой глупый, сделай по-умному. Тут как? Ну как? Возьми себе и выткни себе глаз, правый глаз, не возьму тебя. Тот говорит, так я и сделаю. Ну так он и сделал. Через там неделю идет заяц, себе смотрит, Мишка идет, плачет, слов нету вообще. Вообще лица нету на нем. Тот, ты чего, Мишка, ты чего плачешь? Тебя в армию взяли? Тот говорит, нет, у меня плоскостопие. Мамуля, спасибо, я все съел, посмотри. Вот именно поэтому мы с папой хотим, чтобы ты жил отдельно. Здрасте, так, у вас тут есть где-то в продаже футбольные мячи? Нету. Ага, ну ладно. А это теннисные ракетки? Тоже нет. Ну ладно, ну хотя бы гантели какие-нибудь у вас есть? Молодой человек, мы спортивным инвентарем не торгуем. Это виноводочный магазин. А, да? Дайте тогда 2 бутылки водки. Видит Бог, так хотел спортом заняться. Жена спрашивает у своего мужа, Фимочка, каких женщин ты предпочитаешь? Красивых или умных? Тут ей отвечает, Сарочка, я тебя умоляю, ни тех, ни других. Я люблю только тебя. Стук в дверь. Хозяин дома открывает эту дверь, смотрит, на пороге стоит какая-то девушка и говорит ему, молодой человек, у меня к вам вопрос. Тот такой, да, пожалуйста. Да вы вчера спасли тонущую девочку в реке? Тот таким довольным голосом говорит, да, это был я. Этому отвечает, поняла. А шапочка где? Муж юрист, жена юрист, отец мужа прокурор района, мать мужа судья, брат мужа судебный пристав, сестра мужа помощник судьи, отец жены подполковник полиции, мать жены нотариус, сестра жены адвокат. Не дай бог развод. Пап, моя девушка залетела по неосторожности. Что делать? Он говорит, что делать? Ну, ситуация, конечно, сложная, но в любом случае есть 2 пути. Или жениться, или пойти в армию. Если женишься, гиблое дело. Если пойдешь в армию, то есть тоже 2 пути. Либо убьют, либо останешься живым. Если останешься живым, гиблое дело, пропало. Если убьют, то есть тоже 2 пути. Похоронят под осинкой или под березкой. Если под березкой, гиблое дело, пропало. Если под осинкой, то есть тоже 2 пути. На карандаши или на бумагу. Если карандаши, пропало дело. Если на бумагу, то есть тоже 2 пути. Или на бумагу принтерную, или на бумагу туалетную. Если на бумагу принтерную, гиблое дело. Если на бумагу туалетную, то есть тоже 2 пути. Или в туалет мужской, или в женский. Если в туалет мужской, гиблое дело. Если в туалет женский, то есть тоже 2 пути. Или сзади, или спереди. Если сзади, гиблое дело. Если спереди, считай, женился. Отец приходит с работы. Его очень радостно встречает его ребенок. Подбегает к нему и говорит, пап, ты мне что-то купил? Тот говорит, нет, сынок, я тебе сегодня ничего не купил. Ребенок поворачивается к маме и говорит, иди встречай, там твой муж пришел. Умирает мужик, он проходит его похороны. Все уже разошлись, на могиле осталась только вдова его и какая-то девушка. Ну, эта женщина-вдова смотрит на эту девушку, понять не может, кто это. Такая подходит и говорит, девушка, я вас первый раз вижу, я вас не знаю, вы кто? Так говорит, вы знаете, я любовница вашего мужа. Так, как любовница? Не может быть. Мой муж был идеальным семьянином. Просто идеальным. Зарплату сюда копейки приносил. Каждый вечер дома. На выходных с нами выезжал. Не может быть. Так говорит, может быть. Нам хватало только его обеденного перерыва и премиальных.
Разговаривают две подружки. Одна другой жалуется, говорит: Люсенька, ты представляешь, мы со своим так поругались, караул. Просто, я не знаю, до развода. Так, говорит, что такое, где вы были? Рассказывай. Так, говорит, позавчера ездили на рыбалку. Приехали, расположились. И тут началось. То я громко разговариваю, распугиваю всю рыбу. То я неправильно нанизываю наживку. То я неправильно подсекаю. Ну а самое страшное, что я наловила рыбы больше, чем он. Машенька, ты можешь побыстрее? Сколько можно ждать тебя? Подожди, дорогая, я примеряю ботиночки. Мы с тобой уже в этом магазине уже полчаса, и ты все не можешь примерить эти чертовые ботиночки на твои ноги. Ну почему у тебя такие большие ноги? Ни одни ботиночки не налазят. Да потому что, когда я был маленький, мы ходили босиком по деревне, мы жили в деревне много-много лет, и мы ходили босиком. Вот они и выросли. А, да, понятно. Лучше ты ходил бы без трусов. Белла Моисеевна, разрешите пригласить вас на танец? Ой, Семочка, как приятно. А вы, случайно, ночью не храпите? Парень один пришел устраиваться на работу, на завод. Ему говорят, что умеете делать? Тот говорит, ну я могу быть слесарем, фрезеровщиком, токарные станки знаю, буду работать. Я говорю, ну принято, ладно, все замечательно. Только вот вам бумажка, ручка, пишите заявление. Тот говорит, вы знаете, я писать не умею. То как не умеете? Да вы что? Ну вы даете, а? Идите вон в ПТУ, учитесь там, заканчивайте, приходите. Тогда что сделать-то? Тот говорит, ну ладно, и ушел. Проходит много-много лет. В Америке открывается крутой магазин с ювелирными изделиями, много золота. Заходит очень крутой дядька, джентльмен с дамой. Подходит к прилавку, говорит, дайте мне, пожалуйста, вон колечко вон с бриллиантиком, цепочку у вас тут с бриллиантиком, вон еще я вижу серьги с бриллиантами, давайте мне все. Ему говорят, ого, ну это прям стоит круглую сумму денег. Тот говорит, не проблема. Достает большой кошелек, вытаскивает много-много долларов и начинает считать. Продавец ему говорит, вы знаете, а не проще ли выписать чек? Тот говорит, умел бы я писать, работал бы сейчас на заводе. Ты это, где деньги берешь, а? В тумбочке. А в тумбочку кто деньги кладет? Кто? Жена. А у нее деньги откуда? Я ей даю. А у тебя откуда? Ну, я из тумбочки беру. Женщины делятся на два типа. Идеальные и хорошие. Где хорошие женщины, это те, которые имеют большую Ж, маленькую П и умеют держать в руках Х. Где большая Ж, это большая жилплощадь, маленькая П, это маленькие потребности, а умеют держать в руках Х, это хозяйство. А о том, о чем вы подумали, это уже идеальная женщина. Один фермер звонит своему соседу, тоже фермеру, и спрашивает у него, слушайте, скажите, ваша лошадь курит? Тот говорит, наша лошадь? Нет, не курит. Тот говорит, а, да? Ну тогда понятно. Тогда, походу, ваша конюшня горит. В школе заболел учитель по математике. Ну, по классике жанра попросили трудовика провести урок. Ну, тот пришел, не знает вообще, что делать, как. Думает, надо, наверное, задать задачку такую, чтобы они в жизни ее не разгадали. И придумал. Говорит, дети, слушайте, из пункта А в пункт Б вышел поезд. Из пункта Б в пункт А вышел тоже поезд. Вопрос, сколько было выпито пива? Дети такие в шоке, нифига себе, как думать, что думать, непонятно вообще. Тут поднимает руку Вовочка и говорит, я знаю ответ. Да ты что, Вовочка, ну давай, говори. Тот говорит, вам 24 года. Тот говорит, чего? Почему 24 года? Думает, ты знаешь, не по задачке, конечно, ответ твой, но ты прав, мне 24 года, как ты догадался? Тот говорит, вы знаете, мне 12 лет, и мне мама говорит, что я полудурок. Доктор, помогите! Я только что узнал, что меня будет оперировать практикант Сидоров. Да. Операция завтра, да. Так ведь зарежет. Ну, мы ему тогда двойку поставим. Муж приезжает с командировки домой и видит, что у него дома какой-то посторонний мужчина. Он в таком вауте подходит к жене и говорит, я не понял, это кто? Та ему такая, кто? Друг? Друг? Ты что, веришь в дружбу между мужчиной и женщиной? Та говорит, ну да, верю, а что? Тот такой, ничего, ты, конечно, у меня такая еще наивная. В парке молодой папа толкает коляску, в которой плачет ребенок, и постоянно приговаривает, Феденька, успокойся, Федя, успокойся. Тут проходит старушка, говорит ему, молодой человек, ну что ж вы делаете, а? Ну видите, ребенок плачет, ну он вас не слышит, возьмите его на руки, приласкайте его. Тот говорит, видите ли, Феденька это не ребенок, Феденька это я. В Швеции проходит чемпионат мира среди лесорубов. Приехали огромные дядьки по 2 метра ростом, с огромными топорами. А среди них зачесался какой-то маленький мужичок с маленьким топориком.
И вот подается сигнал. Все начинают рубить. Финн срубил 18 деревьев. Швед 24 дерева. Маленький мужичок 95 деревьев. Все в шоке вообще, он выиграл. Или же там все к нему, там, журналисты, корреспонденты к нему подскакивают. И интервью, говорят, как так, вы такой маленький, как вы так сумели? Где практика, где вы так научились? Тот говорит, где я так научился? В пустыне Сахара? В пустыне Сахара? Там нет ни одного дерева. Тот говорит, ну да, теперь уже нет. Колян, представь ситуацию. У тебя в кармане 500 баксов. Ага, 500, значит, так. 200 баксов ты даешь младшему сыну. 300 баксов ты даешь старшей дочери. Сколько баксов у тебя осталось? Ну, сколько? 500 баксов и 2 пропущенных вызова. В детстве Сережа мечтал стать космонавтом, а Ваня мечтал стать агрономом, а Саша мечтал стать алкашом. В итоге 2 первых спились, а 3 дошел до своей цели. Вчера пела в караоке. Какой-то мужик подошел, дал мне денег и сказал, чтобы я заткнулась. С тех пор я поняла, что можно зарабатывать на пении. Софочка, если я все-таки соблазню вашего мужа, мы с вами останемся друзьями? Нет, Циля. Нет? Ну, тогда, может быть, врагами? Нет, Циля. А что ж тогда? Ну, такие мы будем квиты. Одна авиационная компания ищет пилота. Делают собеседование, претендуют 3. Первый англичанин, второй немец и еврей. Спрашивают у англичанина, сколько часов у вас полета? Тот говорит, 200 часов. Понятно. Сколько хотите зарабатывать? Тот говорит, $3000. Почему? Ну, 1000 себе, 1000 жене, 1000 на страховку. Ясно. Второй подходит немец. Сколько часов у вас полета? Тот говорит, 300 часов. Сколько хотите зарабатывать? Тот говорит, $6000. Понятно. Почему? Ну, 2000 себе, 2000 на страховку, 2000 жене. Понятно. Третий подходит еврей. Спрашивают, ну, сколько часов у вас полета? Тот говорит, вы что, с ума сошли? Я летать не умею. Я высоту боюсь. Тот говорит, ого. А сколько хотите зарабатывать? Тот говорит, $9000. $9000? Почему? Тот говорит, как почему? 3000 себе, 3000 вам. Тот говорит, не понял. А летать кто будет? Этот, как кто? Англичанин? Он же на 3000. Согласен. Преподаватель мединститута заходит в аудиторию, видит там парни, девушки, весна, все такие наряженные. Он такой говорит, вы знаете, весна сейчас, я знаю, проблемное такое время. Мальчики нравятся девочкам, девочки мальчикам. Понимаю, все прекрасно. Вот из своей молодости, я вот помню, мы со своим приятелем пошли на дискотеку, а там была девушка. Красивая девушка, она нам понравилась обоим. Вот так получилось, что в тот вечер эта девушка выбрала моего приятеля, и они ушли вместе. А я остался с носом. А мой приятель без носа. Так вот, запишите тему сегодняшней лекции «Сифилис и его последствия». Совет от Рабиновича. Если вам перед кем-то нужно срочно сделать умное-преумное лицо, попытайтесь в уме умножить 365 на 274. Пап, у меня к тебе дело есть. Дело есть? Интересненько. Ну, какое дело? Рассказывай. Ну, дай 500 рублей. Я тебе расскажу, кто с мамой спит, пока тебя дома нет. Ничего себе дела. 500 рублей? Ну, на, держи. Рассказывай, кто. Я. Вот ты негодник. Яшенька, я сегодня утром проснулась, а тебя нету рядом. Где ты был, дорогой? А? Софочка, дорогая, а где ты проснулась? Лошадь жалуется корове и говорит, ты представляешь, меня фермер достал, впряжет меня в плуг, заставляет пахать землю, впряжет в телегу, вожу сено, день и ночь просто, ни дня без отдыха, каждый день работа. Та и говорит, ну ты даешь, пожалуйся в общество защиты животных, напиши им письмо. Та говорит, что, с ума сошла? Если он узнает, что я умею писать, так меня заставит бухгалтерия вести. Муж приезжает с командировки раньше времени, залетает в квартиру, открывает шкаф, там никого. Выходит на балкон, смотрит, там никого. Бах, под кровать смотрит, там тоже никого. Шубочка лежит на кровати, сарказм говорит ему, ну шо, Яша, никого, да? Придется все делать самому? Уже взрослая внучка приходит к своей бабушке за советом и спрашивает, бабуля, можешь мне объяснить, кто такой мужчина-зануда? Та отвечает, ой, Фирочка, все очень просто. Мужчина-зануда — это такой мужчина, которому проще дать, чем объяснять, что ты не хочешь. Уже взрослая внучка приходит к своей бабушке за советом и спрашивает, бабуля,
Можешь мне объяснить, кто такой мужчина-зануда? Та отвечает, ой, Фирочка, все очень просто. Мужчина-зануда — это такой мужчина, которому проще дать, чем объяснять, что ты не хочешь. Вопрос на засыпку. Что делает на работе глухой гинеколог? Читает по губам. Давай сыграем с тобой в ролевую игру, хочешь? Ой, а это как? Ну, как будто бы ты красная шапочка, а я серый волк. Ну класс, давай. Ну, тогда дуй на кухню. Пеки пирожки. А какие тебе нравятся больше всего девушки? Какие? Какие умные, какие умные. Ну, тогда тебе очень сильно повезло. Почему? Как почему? Я умная? О, класс. А в какой области? В нашей? В ростовской? Семочка? А вы такие были в гостях у Фимы? Не-не-не, я не был. Ой, вы знаете, вчера была у него в гостях, мне очень понравилось. Почему? Там чай наливают до самого верха. И это не от щедрости, это чтобы не было вам места, куда положить сахар. Парень с девушкой переспали ночь. Ну, она в таком шоке. Говорит, блин, Миш, ты знаешь, все было классно, но я же была девственница, а завтра я иду к гинекологу с мамой. Что будет, а? Это же вообще катастрофа. Тот говорит, да не переживай, это все нормально. Берет бутылку, достает пробку, оттуда полиэтиленку и вставляет ей туда. Нормально все будет, не переживай. На второй день она пошла с мамой к гинекологу. Гинеколог ее начинает осматривать, у него на лоб полезли глаза. Мама такая, что? Она не девственница? Тот говорит, да девственница, она девственница. Просто я 25 лет работаю гинекологом и в первый раз там срок годности вижу. Муж приезжает с командировки раньше времени, залетает в квартиру, открывает шкаф, там никого. Выходит на балкон, смотрит, там никого. Бах, под кровать смотрит, там тоже никого. Шопочка лежит на кровати, сарказм говорит ему, ну шо, Яша, никого, да? Придется все делать самому? Фимочка, у меня к вам вопросик. Как вы поступите, если я вам подарю $1000? Как? Ну, первым делом я их пересчитаю. Чего? Ну, мало ли. Лошадь жалуется корове и говорит, ты представляешь, меня фермер достал, впряжет меня в плуг, заставляет пахать землю, впряжет в телегу, вожу сено, день и ночь просто, ни дня без отдыха, каждый день работа. Та и говорит, ну ты даешь, пожалуйся в общество защиты животных, напиши им письмо. Та говорит, что, с ума сошла? Если он узнает, что я умею писать, так меня заставит бухгалтерия вести. Пап, у меня к тебе дело есть. Дело есть? Интересненько. Ну, какое дело? Рассказывай. Ну, дай 500 рублей. Я тебе расскажу, кто с мамой спит, пока тебя дома нет. Ничего себе дела. 500 рублей? Ну, на, держи. Рассказывай, кто. Я. Вот ты негодник. Софочка, если я все-таки соблазню вашего мужа, мы с вами останемся друзьями? Нет, Циля. Нет? Ну, туда, может быть, тогда, врагами? Нет, Циля. А что ж тогда? Ну, такие мы будем квиты. Яшенька, я сегодня утром проснулась, а тебя нету рядом. Где ты был, дорогой? А? Софочка, дорогая, а где ты проснулась? У правшей деньги лежат в левом кармане, а у левшей обычно деньги лежат в правом внутреннем кармане. Так вот, если грамотно, хорошо развивать оба полушария головного мозга, то деньги будут лежать в швейцарском банке. Дорогая, кто бы сегодня не звонил бы домой к нам, меня дома нет, хорошо, я устал. Алло. Ага. Муж дома. Ты что, дура? Я ж тебя просил сказать, что меня нет дома. Да не волнуйся ты так. Это мне звонили. Ой, что-то так холодно мне. Что, никто не греет? Не-а. Ну, я бы вам предложил бы кое-что. Но, думаю, вы откажетесь. Ну, так вы предложите. Ну, в общем, у меня в гараже есть обогреватель. Ну, всего полгода, как новый. Ну, могу за пару тысяч отдать. Ну, вы идиот. Один еврей приходит к мудрому Абраше и говорит ему, Абрашенька, помогите мне, у меня постоянно гости, я не знаю, что мне делать, уже нету сил. Тот говорит, ой, я вас прошу, это очень просто, сделайте так, бедным одолжите по десяточке,
а у богатых попросите одолжить по сотне. И вы увидите, и те, и другие будут вас обходить 10-й дорогой. Лена, куда делась бутылка водки? Я обрабатывала рану. Да какую нафиг рану? Душевную. Двое молодых банкиров заходят в ресторан с вывеской «У нас есть все». Прикольно. Один другому говорит: так, слушай, у них есть все, сейчас мы их проверим. Подзывает официанта, говорит: у вас есть все? Да, у нас есть все. Так, дайте нам, пожалуйста, черная колбаса. Так, черная колбаса, вы знаете, была, кончилась. У нас пока что есть черное молоко. А, черное молоко? Ну, давайте черное молоко. Хорошо. Проходит там полминуты, выходит негритянка по пояс голая, с 58 размером грудей. Подходит к ним, берет их за шиворот и к грудям обоих. 2 минуты, 3 минуты, 4, 5. Все, отпускает. Они падают оба на пол. Один другому говорит: господи, боже мой, хорошо, что у них черная колбаса закончилась. О, Софочка, где вы так умудрились порвать свои колготки? За самолет зацепилась. Вы меня пугаете? У нас так низко не ходят самолеты. Самолет-то на погонах. Монечка, я должна тебе признаться. Наш сын не от тебя. А от кого же тогда? Ну, от сантехника Васи. Да он бы трезво на тебя и не взглянул. Я ему налила? Не, ну он бесплатно бы и стакан не поднял. Так я ему заплатила. Ну вообще не знаю, зачем ты меня обманываешь? Я же тебе деньги давал под строгий свой отчет. Ну так это, я нашла твою заначку, ну и взяла с нее немного. Ну, если такие деньги мои, ну, то и сын мой. Доктор, что-то мне так тревожно, что-то так сильно волнуюсь, аж до нервного срыва. Роза Марковна, ну не надо же так. Ну, у вас все родственники долгожители, и вам 60. Ну вы правы, да, долгожители, да. И вам же 60, правильно? Ну да, мне 60, да. Ну, а папе Марку Соломоновичу 80 лет. Вы правы, да, ему 80. А деду Соломону Израилевичу 100. Деду Соломону 100, точно. Ну, да и прадеду Израилю Хаймовичу уже 120 лет. Дай бог ему здоровья. Это да, 120. Согласна? Ну вот, у вашего прадеда очень уважаемый возраст. В чем проблема? Так за него-то я и волнуюсь. Он жениться надумал на продавщице из магазина. Да вы что говорите? Фу, так по любви или из-за денег? Так по залету. Сарочка, вас волнуют только деньги. Что вы, Машенька? Денежки меня вовсе не волнуют. Они меня успокаивают. Здорово, Санек! 100 лет тебя не видел. Как дела? Привет. Да нормально все. Слушай, ты так облысел, похудел, вытянулся, очки стал носить. Но меня зовут не Саня. Нифига себе, ты даже имя поменял. Я у вас больше учиться не буду. Я в Америку уезжаю. Это как, Вовочка? Почему? Да вот с Америки вчера письмо получили. Дедушка мой ослеп, представляете? А у него миллионы денег в банке, 15 магазинов, 2 завода. Ну что делать? Надо ехать в Америку? Помогать? Вовочка, а ты скажи своему дедушке все продать. А на вырученные деньги пускай приедет сюда и сдаст их в Красный Крест, а мы всем классом возьмем над ним шефство. Марья Ивановна, в письме же четко написано: дедушка ослеп, а не чокнулся. Вы это, спортом занимаетесь? Ну, я дротики кидаю. Вы дротист? В смысле? Ну, это, вы дротите? Ну, не без этого. Ой, девочки, я окна мою раз в год. Я плохая хозяйка. Ой, а я что-то не поняла. А их что, нужно мыть несколько раз в год? Опа, я не поняла. А что, их нужно мыть каждый год? Нужно мыть окна? Эй, кто там? Это грабители. Это грабители? А что вам надо? Что нам надо? 100 килограммов золота нам надо. А может вам 105 килограммов надо? А, да, у вас есть? Ну, давай, тащи. А, да? Сарочка, вставай, за тобой пришли. Жена, почему я вечно последний узнаю, что происходит в нашем доме? Да тихо ты, ребенка разбудишь. Какого ребенка? Яков Моисеевич, вы когда-нибудь в Париже ходили в бордель?
Конечно. А на Эйфелеву башню? И так и нет. А что так? Так она еще будет долго стоять. Так, Петров, назови мне двух хищников. Ну, тигр и... Не знаю. Не знает он. Ну, двойка. Иванов, назови мне трех хищников. Ну как, тигр, лев и... не знаю. О, ну дает, а? Ну тоже тебе двойка. Так, Вовочка, назови мне 5 хищников. А что тут думать? 2 тигра и 3 льва. Ах ты мерзавка! А ну-ка признавайся мне, изменяешь? Ну когда мне? Утром на работу, на работе куча работы. Придешь с работы, поздно, пока сваришь, пока всех накормишь. Когда? Говоришь, когда? Так это дело 2 минут. Ну это с тобой 2 минуты. Здравствуйте. Где я могу найти у вас книжку по самоубийствам? Здравствуйте, ну должны быть на 3-й полке справа. А там, на 3-й, я там искала. Там нету ни одной книжки. А, нету, да? Знаете, их никто не возвращает. Муж, здравствуйте. Вы знаете, я вот до сих пор не понимаю теорию относительности. Ну хорошо. Ну скажите мне, 2 волоса это много или мало? Ну, разумеется, это мало. Ну, это так, если на голове. А если в супе? Сёма, Сёма, Так и что? а ну, поверни свой шнобель, покусай моих слов. Что такое, Циля? У меня нет такой привычки шастать у тебя в гараже, но я чисто случайно наткнулась на твою заначку. Ты так и случайно сняла колесо с машины и разблокировала его? Цилечка, ты мой пиджак почистила? Да. Мгм. А брюки? И брюки тоже? Ага, хорошо. А туфли? А там могут быть тоже карманы? Я вот пришла жаловаться. Я пришла вам предъявлять свои претензии. Ой, здравствуйте, здравствуйте. Ну, что за претензии, ну? Я сегодня утром отправила своего сынишку к вам купить у вас 4 килограмма яблок. Да. Я заплатила. Пришла домой, взвесили, а там только 3. Ой, послушайте, дамочка, а вы пробовали взвешивать своего сыночка? Детка, привет. Пойдем со мной, укажу тебя мартини. Отвали, у меня есть парень. О, у тебя есть парень? Ага. У меня есть машина, квартира, куча бабла. Девушка, почему вы плачете? Я только что с парнем рассталась. Здравствуйте, доктор! Здравствуйте, здравствуйте. Дело тронулось! Я сегодня уронил бутерброд с маслом на пол, и он упал маслом вверх. Что вы такое говорите? О, а можно мне посмотреть, пожалуйста, на ваш бутербродик? Ну, пожалуйста. Ну, что вам сказать, батенька? Я вас вынужден огорчить. Вы его намазали с другой стороны. Любимый мой, я хочу с тобой поговорить. Хорошо, Софочка. Только четко, коротко и ясно. 5000. Семочка, дорогой, а что ты мне подаришь на наш 15-летний юбилей совместной жизни? Ой, дорогая, путевку на необитаемый остров. Ага. А на 25-летие тогда что? Заберу тебя оттуда. Папань, слушай, у меня проблемки с нашей учительницей. Ну, Вовочка, ну все проблемы решаются. Ну, не опаздывай в школу, делай домашние задания, работай на уроке, отвечай систематически. Слушай, папань, я не думаю, что это поможет. Почему? Ну, понимаешь, она мне сегодня на уроке на ушко шепнула, что у нее задержка. Чего? Привет. Пойдем со мной, укажу тебя мартини. Отвали, у меня есть парень. О, у тебя есть парень? Ага. У меня есть машина, квартира, куча бабла. Девушка, почему вы плачете? Я только что с парнем рассталась. Федь, ты что такой расстроен, а? Хочу купить собаку. Жена не дает. А ты что думаешь, собака даст? Чего? Дорогая, перед нашей свадьбой я хочу тебе признаться во всех своих грехах. Ну ты же 3 дня тому назад
Мне все уже рассказывал. Ну, данные обновились. Ты знаешь, я так подумал. Ты знаешь, я бы хотел себе купить удочку. Ну, у тебя 28 удочек, 56 спиннингов, 3 сетки, 8 лодок. Куда еще? Ну, их ребята уже видели. О, Хайм, здорово. Как дела? Как семья? Как работка там у тебя? Здорово, здорово. Все хорошо, все нормально. Вчера проходил мимо твоего дома. О, спасибо, спасибо. За что спасибо? За то, что мимо. Фима, здравствуй, привет. Здорово, Семен. А что ты такой веселый, я не пойму. Да, с работы уволили. Уволили с работы? Ты такой веселый? Так меня ж уволили, а других посадили. Яшенька, я тебе вынуждена сделать определенные выговоры. Мне не нравятся наши отношения. Софочка, что такое? В чем дело? Что за проблема у нас? Ну вот, посмотри, вот у нас есть пара с тобой, знакомых. Ритонька и Валера. Он постоянно ее держит за ручку, постоянно ее гладит за попу, говорит ей ласковые слова. Ну почему же ты так не делаешь, а? Ну, Софочка, ну как я могу это делать? Я ее даже не знаю. Здравствуйте. Здравствуйте, здравствуйте. Я хочу вам предложить нашу новую коллекцию. А у вас с собой деньги есть? Нету. Фу, нету? Что туда приперлась сюда? Иди вон на рынок. У меня карточка. И снова здравствуйте. Так, Розочка, нам с тобой надо очень серьезно поговорить. Ой, ну давай поговорим, давай. Куда делся из холодильника тортик, а? Я говорю, как, куда? Ну, я съела только один кусочек. А где все остальное? А я его не нарезала. Здравствуйте, мудрец. Здрасте. Я слышал, вы помогаете. Вы знаете, у меня есть проблемка. Я не знаю, на ком мне жениться. О, это понятно, это все так проходят. Ну, я помогу вам. Рассказывайте про ваших невест. Одна девушка очень красивая, но она очень злая. Ага, красивая и злая, так. А вторая девушка не очень красивая и не очень молодая, зато она добрая, отзывчивая. Я вам помогу. Смотрите туда. Вот видите две кучки говна? Видите? Одна кучка старая, а другая новая. Ага, значит, одно старое. Так. Да, старое. Пробуйте. Значит, это старое, да? Ну, сейчас попробую. Ну, вы знаете, она не очень такое и противное. А теперь вторую кучку. А это свежее, да? Вот это вот противное. Противное, да? Ну и как это понимать? А что тут понимать? Иди в задницу, говноед чертовый! Группа опытных археологов во время раскопок нашла группу неопытных. Дорогой, я должна была с тобой поговорить еще давно. Я хочу с тобой поговорить сейчас. Ну давай, поговорим, давай. Ты знаешь, мы с тобой должны расстаться. Расстаться? Ну почему? Так будет лучше. Так будет лучше? Для кого лучше? Ты его не знаешь. Фима, а вы знаете разницу между бедой и катастрофой? Что за вопрос? Конечно, знаю. А вы можете сформулировать? Ну вот представьте, заболела тетя Циля. Это беда? Ну, беда. Но ведь и не катастрофа. Ну, нет. Вот. А вот теперь представьте другое. Депутаты летели на самолете на Мальдивы. И самолет упал и разбился. Катастрофа? Катастрофа! Но ведь не беда же. Дай человеку рыбу, и он будет сыт весь день. Дай человеку имя Сыт, и он будет сыт всю жизнь. Софья Абрамовна, приветствую вас! Здравствуйте, мой дорогой Абраша! У меня проблемы с своей женщиной. Вы не подскажете мне, где продается Виагра для женщин? Ой, Абраша, ну на самом деле, вы не знаете? В любом ювелирном магазине. Доктор, здравствуйте! Помогите, пожалуйста! У моей жены ларингит, она потеряла голос. Ларингит? Боюсь, я не смогу ее вылечить. Понимаю. Очень вам признателен. Где вы так умудрились порвать свои колготки? За самолет зацепилась. Вы меня пугаете? У нас так низко не ходят самолеты. Самолет-то на погонах. Дорогая, я пришел домой. Пораньше ты меня ждала? Здрасте. А кто это?
Это друг. Друг? Ты что, вправду веришь в дружбу между мужчиной и женщиной? Ну, конечно, верю. Господи, какая же ты у меня еще наивная. Дорогая, все не знаю, как тебе сказать. Все-таки скажу, наверное, прямо сейчас. Нам надо расстаться. Расстаться? Ну почему? Ну давай я тебе покажу это пантомимой. Ну давай, покажи. Но ты лежишь, ничего не делаешь. Именно. Девушка, дайте мне, пожалуйста, попробовать вон тот сырочек. Сырочек этот, ну, пожалуйста. Спасибо. Мгм. А теперь, пожалуйста, вон ту колбаску можно? Да нет проблем, пожалуйста. Ага. Да. И вон тот сырочек, пожалуйста, можете мне дать тоже? Ну, берите. Ага. Ага. Мужчина, вы уже час тут ходите, бродите, пробуете все и ничего не берете. Вам ничего не нравится? Нравится. Что, денег нет? Есть. Ну, так покупайте. Зачем? Так, чтобы кушать? Так а я что делаю? Как семейная жизнь, рассказывай. Ну, привет. Ну, как тебе сказать, ну, жена получает больше меня, оплачивает еду, ну, там счета всякие, за квартиру, коммуналку. Да ты что за мужик такой? Мужик должен быть добытчиком. Так я и есть добытчик. Добыл нормальную жену. Теперь не переживаю. Сара, там Хайм идет. Я его видел в окошке. Сейчас придет, что-то будет опять надо тосклянчить. Брашечка, ты не знаешь, что делать? Ну, боже мой, не давай ему ничего и все. Здорово, Абраш. Слушай, такое дело есть, вопросик. Ты сегодня будешь пользоваться дрелью? Привет, Хайм. Дрель, говоришь? Ну, ты знаешь, но дрель мне будет нужна сегодня весь день. Вот и чудненько. Одолжишь мне свои удочки на денек, а? Вот видишь, какая ты? Вот себе взяла большой кусок, а мне оставила маленький. Ой, а ты бы как бы поступил бы? Я как бы поступил бы? Конечно, я бы взял бы себе маленький кусочек. Ну, так что ж ты тогда орешь? Я тебе такой не дала? О, Яша, привет. Здорово, Семен. Слушай, у тебя есть пару тысяч до зарплаты? Ну, есть, да. Можешь за меня не переживать. Дорогая, я тебе сделал подарок. Я тебе купил плавочки, трусики, все одного цвета. Ты что, дурак? Люди подумают, что я трусы не меняю. Какие люди? Цилечка, а где ты работаешь? Я в аэропорту. Туалеты мою. А, да? Ну и зачем тебе нужна такая работа? Бросай ее. Что? Вот просто так вот взять и уйти с авиации? А вы куда в этом году полетите отдыхать? Ну да я как бы летать боюсь. Так это не проблема. Вы перед взлетом выпейте. Выпейте. А я когда выпью, это ко мне и тут хорошо. Машенька, а когда вы выиграете 1 000 000 евро, что вы будете с ним делать? 1 000 000 евро? Фу, ничего не буду делать. Как так? Ничего. А зачем? Хаим, как вы считаете, что сильнее, знание или чувство? Знание. Да? Интересно, а почему? Ну вот я, например, знаю, что Додику должен 5000, но чувствую, не отдам. Мужик забирается на гору, и на вершине ее видит, сидит монах 120 лет. Подходит к нему и говорит: монах, тебе сколько лет? Тот говорит: 120 лет. Он: ого, какой ты старый. А как ты смог дожить до такого возраста? Тот говорит: знаешь, сынок, я никогда ни с кем не спорил. Тот говорит: ты никогда ни с кем не спорил? Да это невозможно. Тот говорит: возможно. Ну, сказал и умер. Иванов, почему вы опять опоздали на работу? Я поздно вышел из дому. А раньше нельзя было выйти? Так уже поздно было раньше выходить. Доченька, как у тебя обстоят дела с твоим мужем? Ну, как у меня дела с ним? Ну, так себе, ты знаешь. Ну, 3 новости есть. Ну, ужасная, кошмарная и которая порадовала. Ну, начну, наверное, с ужасной. Нашла у него, записную книжку, а в которой список женщин, с которыми он переспал. Представляешь? Причем по 10-бальной системе. Ужас! Вот же он извращенец! Но кошмарнее всего то, что с этими женщинами он переспал после нашей свадьбы. Вот же кобель, а! А я тебя предупреждала, доченька. Все мужики такие. Ну да, мамуль, ты была права. Ты знаешь, я только того не пойму, что тебя могло порадовать после такого ужаса и такого кошмара? Что порадовало? Что порадовало? У меня 9 баллов, а у тебя 2?